Всем привет! С вами я, Саня777. И сегодня я буду играть в игру под названием Метель. Да, я буду сбегать от этого шатанутого маньяка. Да, про нее уже множество ютуберов сняли видео. Ну, и моя очередь настала. Так, выбор костюм. Ну, костюм будет классический, потому что я не могу. Доктора и мясника, они... Ага. Противогаз садиста. Давайте противогаз садиста возьмем. Он какой-то такой. Прям садиста, потому что. Ну ладно, продолжим. Мы уже выехали. Я не буду. Я точно не знаю, за кого мне проходить. Давайте попробуем за Эмили. Много гостей. Я хорошо. Я появился тут. Что как бы логично. Так. Ящик заперт. Гениально. Ящик заперт. Что как бы логично. Ну-ка. О, получилось! Гаечный ключ! Только зачем он мне именно тут? О, получилось! Нужно поскорее найти выход. Да, согласен с тобой. Где там чеката? Нет, ничего нету. Открывай, блюдок! Чистый лист бумаги. Блин. Да как закрыть? Закрыл. Ящик. Может... Эмили... Так, Фрэнк. Лед. Так я в саму игру играл, конечно. Какая реалистичная паутина. Ладно. Не работает. Так, кстати, а я могу... А если маньяк заметит? Ванна. Где нет зеркала. Я играл за Адель, и там было зеркало. Твою... Ты что там шумишь? Да черт, бежим! Выбегаем! Куда дальше? Нужно, надеюсь, он ничего не заметит. Мне страшно. Долбаный компрессор. Ага, 615. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Ну, не знаю. Ну, зато я теперь знаю пароль, так, 615. Так. Здесь кто-то был? Нет, никого не было. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Какой? Ага. Нет. Гаечный ключ. Нужно поскорее найти выход. Согласен.
Угу. Ага. Допустим. Нет, что он хочет сделать с этой коробкой? Нет! Да, блин, мам, я стыл. Так. Мне надо найти... погодите, я тут проверял? Эй, the champions. Well, friends. Дальше я не помню. Открывай, блюдок. А пахнет як вкусно. Ты что-то еще есть? Ящик. Чё? Название Мил 245. Описание раствора для проявления невидимых чернил. Количество 8 штук. 54 бакса. Пусто. Гениально. Лед. Ну-ка, отковыряем. Отковырнуть не получилось, к сожалению. Я не знаю, там ножиком, может, каким-нибудь. Хотя можно тупо вот так вот рукой залезть и отломить. И схавать. Извините, что не так. Но я предлагаю просто пошуметь. Заперто на ключ. Но у меня есть отмычка. Отмычкой можно открывать двери, которые заперты на ключ. Но игра, видимо, это не понимает. Да больше 6 игр. Слишком темно. Ладно, включу свет. Так, ну-ка. Твою ж. Что за шум? Блин, ну, наверное, твой какиш. Так. Нужно вернуться обратно в камеру. Согласен. Надеюсь, он ничего не заметит. Я надеюсь, там ничего... Я уже ни с чем не спалился. Давайте отмычку обратно. Нет, вот так именно не надо. Включил свет ванны. Не я! Это не я! Это не я! Попалась! Гениально! Просто гениально! Так. А куда дальше идти? Заперто на ключ. 5. Твою же. Ты что там шумишь? Бежим! Закрыли. Тоже закрыли. Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Да не, ничего не заметит. Я не должен ничего заметить. Я надеюсь. Долбаный компрессор. Так, 615. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Давай сделаем. Страшно. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Нет. Здесь никого не было. Здесь никого не было. Ну, вроде все на месте. Схавал лошара. Пока, лох. 15.
Так, продолжаем. У меня есть лом, то есть монтировка. Монтировкой можно долбануть маньяка, и он сдохнет. Гениальный план! Давайте им и воспользуемся. У нас есть монтировка, которую мы можем вломить вообще этому маньяку, педофилу тупому. Ну что, 3, 2, 1. Что за шум? Шум у тебя в заднице. Игорь, быстро! Ну что, 3, 2, 1. У меня монтировка, которую я могу пущи. Я надеюсь, он меня не спалит. Вот я вообще не очень люблю хоррор-игры, потому что... Особенно метель, потому что это все-таки кривота прям. Долбаный компрессор. Получай, нет! Мы все-таки умерли. Ну, вот так и сыграли. Если вам понравилось, как мы тупо все это делали, то поздравляю вас. Всем пока-пока.